Серые улицы, скромные дворики. Что-то бормочет кот у камина. В открытые окна с неба картина. Осень, облако, ветер с дымом. Но почему-то пахнет жасмином. Я ворожу, я топчу перетертые тротуары, бормочу в никуда, неуютные топчу города, загребаю листьями лужи, задеваю попутных прохожих, и все же. Случай? Звездная наверху чехарда или чья-то рука? И вот уже столик, лестница, кофе, она. Какие-то люди вокруг, музыка никакая, холодная стакане вода. А может, ну его, может, к камину, возьму ее за руку, погоду немного сдвину. Послушаем мурлыкающего кота, погреемся чаем, посмотрим в окно на чаек. А вдруг этот город, ну так, как гостям на пороге, вечер, свечи, на ночь отодвинет холод, тишина хотя бы минут на пять. Итак, под каминный треск, незнакомый красивый смех взять и чуть-чуть помолчать. Без слов и музыки хотя бы минуток пять.